Magandang araw mga boxing fans at welcome back sa Boxing Bell TV. Pinoy na dumayo sa Russia, kinatakutan ng kalaban dahil sa malapormang Casimero at sinlakas pa ng sipa ng kabayo bumato ng suntok. Оглизаться и упереться в центре ринга, но не получается. И, по-моему, это... Nakaluhod na ang kalaban, ayaw pang tigilan nitong ating Pinoy. Sa sobrang lakas nga bumitaw ng suntok nitong Pinoy ay ayaw ng pakaulan sa pagkakagapos nitong kalaban, itong si Demencillo. At talagang gustong sabihin nitong ating pambato ay piglasan mo ko at makipagsabayan ka. Почему-то он не демонстрирует свои лучшие качества. И опять жестко. Isang Ruso na naghahanap ng tunay na laban dahil sa undefeated netong kartada na animoy lahat nga nangaapak sa kanyang teritoryo ay kanyang ginigilitan. Ngunit sa pagdayo ng taga Cebu City, Philippines ay nakahanap ito ng totoong away dahil ang Pinoy na umapak sa kanyang teritoryo na si Kenny Demencillo ay isa palang basagulero sa ibabaw ng lona. Sising-sisi nga itong kalaban dahil sa kakahangad nito ng totoong laban ay ito na pala ang magbibigay sa kanya ng unang pagkatalo. Ну вот здесь связал, вроде прошел у него джеб, но филиппинцы... Makikita sa forma ng ating pambato na hindi ito gaano kagalaw, ngunit pag bumitaw naman ito ng suntok ay talagang mapapatras ka. Поражение потерпела Дандона на Варипре того же 12-го года. В общем, на заре карьеры, естественно, провел у себя на родине. Съездил в Арте, где проиграл по очкам своему соотечественнику Марку Энтони. До этого Океания, был Азия-Пасифик, был чемпион. Предыдущий поединок Мессильо провел в 2017 году, в октябре. Вот опять в первом раунде удары пришлись в блок. Бой, в общем-то, не сказать, что проходной. Филиппинцы, танзанийцы, грузины и таиландцы, в смысле тайцы, но вот Супрасер Панпитак, тайский нокаутер. Тем временем у нас второе редчайшего веса, 100 граммов, бойцы с перевесом вышли по килограмму. Жестко по корпусу работает Демесильо. И попадает он, Вячеслав видел. Опять он попадает слева и... Демесильо неплохо поджимает, вы знаете, неплохо поджимает, да, пропускает удар. Есть скорость, есть техника, есть интеллект, а вот нокаутерский так бывает. Состязаться, так сказать, на дело не очень благодарное, поэтому и урезать. Левша, это, естественно, зависит. Вот здесь хорошая серия от Вячеслава. Пробил и ушел. Grabe ang yapos nitong kalaban sa Pinoy na para bang kinakabahan nito sa pagbato ng suntok nitong Pinoy na si Demencillo. Демесильо, которому 25, раундовые поединки не провалял. Вот здесь неплохо. И здесь хорошо попадает Демесильо. Так, начал филиппинец пристреливаться. Джеб от Мирзаева. Раунд позади. И раунд. Хороший размашистый боковой. Силия вот начал пропускать эти удары Мирзаев. На упреждение он подпускает Демесильо на удобную для того дистанцию. Ну вот здесь связал. Вроде прошел у него джеб, но филиппинцы Демесильо найти и врезать. Желательно сильно и желательно не один раз. Вот как сейчас. Пропускает эти удары с прыжа. Как вы знаете, с левшой нужно логично. И по корпусу проходит удар у Демесильо. На филиппинца вообще никакого впечатления не производит. И стал Вячеслав застаиваться.
Его коньком всегда был Азовский, почему-то он не демонстрирует свои лучшие качества. И опять жестко под удобную для себя дистанцию. Мирзаев почти перестал встречать. И, пожалуйста, тут же пускает в ход корпусу с переводом на голову. Вот какой-то сам не свой Мирзаев в этом поединке, если... Много по себе. Реально много. Левых боковых от Мирзаева, но филиппинец и глазом не моргнул. Подходит поближе и мощно. Да, размашисто, да, от бедра откуда-то бьет. Но достает ведь. Причем эти удары видно. Вот нельзя стоять в углу Мирзаеву. Заканчивается раунд. Решил Слава поразмениваться. Ну, для Демисилио порубиться дело привычное. Ну что ж. Dito natin makikita na tinamaan ng malinis tong kalaban, pero sa tingin ng referee ay ito ay nadulas lamang. Вот посчитал рефери, что здесь была потеря равновесия. Kaya naman agad nitong sinugod at pinag-uupakan itong Ruso. Вячеслав Мирзаев, Демисилио представляет родное государство Филиппины. О, смотрите, как взрывается размашистыми хлесткими ударами. Достает он Мирзаева, навязывает рубку, сознательно рискует, идет на обострение ударов. Мирзаева не опасается. Он их ощутил на себе. Даже если где-то пропустит, ничего страшного. Но Демисилио относительно прочный, у него из 4 поражений. Ну, досрочно. И случилось это на заре карьеры еще в 2000. Жестко работа. Справа Мирзаева. Отвечает Вячеслав. Вот там наши, я думаю, что удара все же здесь преимущество у филиппинца. Опа! Вот это удар! Как Мирзаев выстоял, непонятно. Мощный удар пропустил Вячеслав. Перестал двигаться Мирзаев на ногах, стал застаиваться. Ну и грех не вызваться такой ситуации для Демисилио. Логично все. Ito yung dahilan kung bakit pilit iniipit ng kalaban ng kamao nitong ating Pinoy. Dahil alam niyang kapag may isang tumama na kamao sa kaniya, ay paniguradong tapos na ang laban. Филиппинец поймал кураж, он понял, что пристрелялся. Ну а вот это похоже на нокдаун все-таки. Да, здесь были удары, и Иракли Малазония совершенно справедливо отсчитывает Вячеслава Мирзаева нокдаун. Заканчивается раунд. Демисилио в режиме финишера. Начал вязать Мирзаев, ну хотя бы так, если ты не можешь уйти на ногах. Раунд позади. Пятый раунд. Усиливает натиск. Пытается огрызаться и упереться в центре ринга, но не получается. И, по-моему, это пахнет, если не нокаут, а может быть и нокаутом. Там удар по корпусу пропустил Вячеслав Мирзаев. Да, это нокаут. Мы видим попытка встать и снова дает. Kakaumpisa pa lang na ikalimang round, subalit dito na rin pala magtatapos ang laban. Sinalo ng katawan nitong Ruso ang mabibigat na suntok ni Kabayan. Kita na pilit nitong nire-recover ang kanyang sarili, pero agad din itong napaluhod at tila sinasabi sa referee na hindi na nito pa kayang lumaban pa. Колено. Вячеслав Мирзаев. Ну что ж, Кенни Демисилио одерживает яркую победу на выезде, будучи в этом поединке андердогом. Kung isa ka sa mga nagkagusto sa ating tampok ngayon, ay malaya kang kalembangin ng kampana
upang makasama kita sa panonood ng mga laban ng ating mga Pinoy boxer.